Всем хотел интро своего канала. Посмотрите, понравится Просто или нет. буду играть в закладку. Не знаю больше, Погнали чего будет. к моему Что, новому приступаем к интро. Можно и другое. У меня есть второе. Погнали. Да. Всем привет. Хоть я и сжался. Ну ладно. Погнали. Я не буду разговаривать. Потому что сейчас снимаю ночью. А не ночью, около дня. Снимала я вчера, выложил сегодня. Погнали. Как твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю. Смотрите, с какими я в PS играю. Твой любимый цветок, воздушный поцелуй станет самым горьким. Ты любишь говорить, что я тебя не люблю. Но любить могут одни девчонки. Как твой любимый цветок. Если хотите, чтобы я показал вам свой контакт, пишите. Я хз, что у меня за проблема, когда я начинаю записывать, у меня лагает.
подлагивает хоть немного, ну ладно. Зато не так присутственно. Но все равно мы выиграем. Да как?
Погнали еще одну катку, гонку вооружений. Смотрите, какой у меня интервью я другое могу поставить. Сори за эти звуки. Сегодня я машину выложу. Я во вторник, ой, в понедельник выложу. Утром. Букает.
Cross all the ones in the cars and watch me weep. Fire spreading all around my room. The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Еще мне редактировать видео. Ладно. Чё, всем до скорой встречи. Всем пока.